Добрый день, дорогие мои! Вы на канале Приют Ангела, с вами Народный Батюшка. Мир и благословений вам от Пресвятой Троицы. Мы продолжаем разговор о Чихачева, и я пытаюсь вам теперь объяснить этот феномен и что там происходит, потому что действительно непонимание происходящего чаще всего и приводит к осуждению или к гонениям на тех, кто это знает, это видит. Огромная вам благодарность, что вы там под двумя роликами, как про то, что Чихачева — это битва за Россию, так и под роликом Чихачева — это прививка от бешенства, оставили много очень хороших комментариев. Я вас попросил, чтобы вы рассказали, что значит Чихачева в вашей жизни. И там очень хорошие рассказы. Я бы даже думал, что надо собрать вот эти все рассказы в книжечку и опубликовать ее. Если вы под этим роликом оставите еще своих рассказов, то я постараюсь все-таки все эти комментарии собрать в одну какую-то публикацию и ее поставить для общего, как говорится, просмотра и прочтения. Потому что не только там мои слова, но именно ваши слова уникальны в оправдании того, что вы там получили. Так, секунду. Алло. Да. Номер дома. Номер 2. Вы где? Мы на улице. Вы на улице? Хорошо. Там мы к плотине просто подъезжаем. Вот ваша машинка, вот серебряная. Хорошо, мы как раз к дому подошли. Хорошо. Хорошо. Это кота нам едут лечить. Поэтому я с вами продолжу чуть позже. Подожди, мой сладкий. Разговаривает как... Слушайте, ну у вас очень уж сильно запущенный, так скажем, вариант. Да, конечно. Приезжала врач-ветеринар, полечила нашего кота. Я там ролик специально выставил, чтобы видели, как замечательный ветеринар может лечить кота. Ну, редко хороший врач, который может легко и хорошо обращаться с больными. Редко ветеринар, который так хорошо может распознавать и лечить. Ну и еще реже духовный врач, о котором мы продолжаем с вами разговаривать, об Иоце Аникии. То есть вот считаю я, что это настоящий духовный врач, для многих это настоящий духовный отец. Но одна из претензий к нему — это то, что он все время какие-то предсказания. В ролике у Пименова тоже прозвучало, что вот он предсказания какие-то выставляет. И мы сейчас с вами разберем, какие же у него бывают виды предсказаний. Я много-много раз бывал с разными, в том числе с большими и хорошими людьми. Я к нему академиков возил, я к нему возил больших артистов, ну, в том числе Жанна Бичевская, например, была, Нелли Андреасян была, если можете, посмотрите. Это очень интересные, замечательные и великие люди. Так вот, я слышал много от него, им каких-то предсказаний, ну и общих, можно так сказать, для всех людей предсказаний. И я бы их разделил на 3 категории. Это личные, это окружение человека, и это общие, можно так сказать, человеческие или общенародные. Личные, как правило, касаются каких-то личных проблем человека. И я вам скажу так, некоторые удивляются, как он называет им грехи,
которые у них есть, прямо в точку. На самом деле это, на мой взгляд, самая простая вещь. Потому что у нас 90% грехов общие. Мы одни и те же грехи совершаем всеми людьми. И эти грехи описаны, ведь их даже смертельных, то есть те, которые уж самые такие тяжелые, не так много. Вот они, 7 смертных грехов. И они касаются, я бы так сказал, 90% всех прихожан. Ну, там вот, например, вспоминает, он всех обвиняет в блуде. Ай, больно. Ионики всех без разбору обвиняет в блуде. Заверяет каждого, что болезни или горе в семье – все от мыслей греховных. Тут в этой Нет, он всем говорит блудила или блудил. То есть это, как правило, значит, вопрос такой личный, но не всегда утверждающий. Редко, когда он говорит, ну ты блудница. Такого я вообще не слышал. Вообще не слышал. Но я видел, как обличение такое может быть настолько тонкое и проникновенное уже на приеме у отца Наума. Я как-то приехал туда со своими знакомыми, и отец Наум принимал мужа этой жены, а она стояла в брюках, и это было 90-е годы, и эти брюки как-то были не очень уместны. Это даже вот кто был у него, это было внизу еще, вот когда он такой это. Вот, все тут, как положено, в юбках длинных и все остальное, а она в брюках. И ей подошла женщина, она стоит на виду, он ее видит, женщина, которая предложила ей, знаете, платочек так вместо юбки. Такое бывает. И она взбрыкнулась, что это вы мне предлагаете, значит, ну, все-таки одела. Женщина говорит, ну, так у нас положено, вы уж поверьте, надо это сделать. Но она сделала. Но когда пришла очередь ей к отцу Науму, и она перед ним, как говорится, встала на колени, то когда он ей сказал, ну что, какие грехи у тебя? Она ответила, какие грехи? Нет у меня никаких грехов. И он ей говорит, точно нет? Или ты не знаешь? Нет у меня никаких грехов. И тогда он ей все выложил. Что, во-первых, у нее есть любовник. Вот. Муж об этом не знал. Ну и так далее. Даже подразложил, как дальше все у нее будет. Это было удивление для меня. И я, когда ко мне пришла эта очередь разговаривать с ним, говорю, батюшка, а как вы увидели, что у нее эти проблемы? А он и говорит, во-первых, у большинства эти проблемы. Поэтому, если ты скажешь, что ошибешься 1 из 10, вот, а у 90, в общем-то, эти проблемы будут. Ну и после, когда я разбирался вот так и смотрел, у нас ведь 50% пар разводится. То есть, считайте, 50% мужчин и женщин уже, значит, уходят из семьи и кем становятся? Ну, мы с вами знаем, что брак невенчанный – это уже блудники и так далее и тому подобное. Так и до брака-то. Ведь вот эта вся система, где, я помню, в 90-е годы говорили, если ты не попробовала мужчину или если ты не пробовал нескольких женщин, ты не сможешь счастливо жить с женой и так далее и тому подобное. Да, вот мы рассуждали в священниках, как это? Они предлагают им сначала поблудить, а потом замуж. Но ведь это же все в памяти остается. Это же будет все время сравнение происходит и все остальное. Но нет,
Вот это запросто ты сначала наблудись, а потом уже замуж выходи. Или наоборот, ты сначала напробуй их там не один десяток, а потом женишься. Вот это все нетрудно ведь сказать, предсказать, да еще в таком добром тоне сказать, что человек не обидится, ну скажет нет, ну нет, так нет. А если ты попадешь, то уже начинается весь разговор о дальнейших грехах. А дальнейшие те же самые. И все вот эти 12 грехов, если перечислить, то каждый из нас в них тем или иным образом был замечен. Или они у него случались. Поэтому вот даже отгадать несложно. Но, тем не менее, вот эта вся форма предвидения, или то есть знание о другом человеке, она естественна. Естественно, даже вот профессор Осипи тут в последней проповеди сказал, что есть такие святые, которые могут видеть души человека, знать его будущее и настоящее. Так это реальность, это просто наша нормальная реальность. Поэтому, когда он говорит о каких-то личных вот таких проблемах человека и указывает на его личные грехи, то, еще раз повторяю, на 90%, потому что 1 из 10 не страдал этими грехами, тем более, если он приехал в Чихачево. В Чихачево-то он зачем приехал, если у него нет проблем и нет, то они, конечно, нетрудно отгадываемы. Но при этом, конечно, есть некие тонкости, когда он может конкретно сказать: ты что не носишь крестик? Это тоже, я рассуждал, можно это по поведению увидеть? Или это должно быть что-то внутри тебе сказать, что на нем нет крестика? Ну и то, и другое. То есть, если уж ты с крестом, ты всегда перекрестишься, еще что-то. А придет без креста, он не это. Вот я знаю очень хорошего врача, моя дочь, которая по 60 детей принимала на приеме в смену. И вот я ее спрашиваю: а как ты так быстро ей все определяешь? У них там на ребенка-то, по-моему, 12 минут, что ли, было отпущено, а на взрослого 6. Или даже, ну, в общем, не знаю, какое-то очень маленькое время. А она говорит: я не знаю. Он вошел, я на него посмотрел, и я уже знаю его диагноз. А дальше я просто пытаюсь уточнить, как же, в какой степени у него вот это заболевание развито, какие есть побочные какие-то проблемы и так далее. И чаще всего оправдывается. Ну, у нас есть статистика медицинская, что врачи в 30% все равно ошибаются. Но хорошие врачи, я думаю, ошибаются в 5-6%, но уж никак не в 30%. И вот это тоже та же самая форма. Я пытался разобраться, а почему она может? Спрашивал ее: а почему ты решаешь, что вот с ним такое произошло? Она говорит: я не знаю. И цвет кожи, и поведение, и речь, там, если горло забито, все это, значит, вот она, русская зима. Вот так. Хорошо вы гуляете. Веселяться. Ну, в такой-то снег я бы тоже повеселился, да, Оль? Гляди, какая у них. Вот. Поэтому здесь, еще раз скажу, здесь, мне кажется, здесь где-то 50%, во-первых, действительно интуиции, догадки, вот такое это. Ну, а 50% все-таки это то наше естественное, что у нас есть у каждого, это возможность слышать проблемы другого. Главное их желать слышать. Ведь на самом деле, почему мать слышит своего ребенка и знает, что у него за проблемы? Потому что она желает этого.
желает этого. А если ты хочешь, самовлюбленный, ходишь такой, никого знать не знаешь и знать не хочешь, и что с ними происходит, ты знать не хочешь, ну ты никогда не услышишь. Никогда не услышишь. Семейные предсказания, или так вот в окружении предсказания. Я был как раз с Нелли Андреасян. Это знаменитая хормейстер, которая еще у Свешникова училась, и ее хор, армянский камерный хор. Я так и считаю, что то, что я у них услышал, духовное песнопение, в том числе православные песнопения, это лучшее, что я в жизни слышал. Вот после этого хора я практически никого не могу слышать в их песнопениях, потому что это прямо вот идеально, это было от Бога. Я видел много с ней определенных таких чудес, когда патриарх Алексий сам подошел к ней в Кремле, в храме, нет, не Архангела Михаила, тот, где колокольня, где колокольня, там было небольшое богослужение, и поцеловал ее в лоб, она благословление у него просит, он поцеловал ее в лоб. Я сам видел, как Матфей, руководитель хора Троиц-Сергиевской лавры, стал перед ней на колени и сказал: «Нина, благослови меня на то, чтобы наш хор стал таким же». Вот такой она. Так вот, мы приехали к отцу, и Ананикию с ней, с ее сыном, ну там с целой делегацией, с тем, чтобы, ну вот там и поговорить, и какое-то будущее увидеть, еще что-то там такое у него услышать. Когда она пришла к нему, с ключом, и, значит, ну, она тоже такая была сама из себя, можно так сказать, маленечко своеобразная. Ну, встала на колени, и он ей говорит: «Ну что, какие у тебя грехи?» Она говорит: «Нет никаких». Он говорит: «Ну, какие-нибудь есть?» Она говорит: «Да нет, никаких нет. Ну, может быть, вы что-то про меня знаете?» Он так глаза закрыл и говорит: «Нина, иди с Богом. Все у тебя хорошо и все у тебя получится». Это тогда их камерный хор вот только выходил на такую большую сцену. Нет, они уже поездили по заграницам, там их любили. А вот в России как-то и так у них все хорошо получилось в дальнейшем. Вот я впервые увидел, где он не то, что ничего предсказывать не собирался, не то, что какие-то грехи у нее определять. Я увидел его восхищением того, что он об этом человеке услышал. Не, ну она действительно, на мой взгляд, святая. Через творчество ее прямо Дух Святой говорил с нами через эти песнопения. Общественные для всех. Я все время слышу только одно, что будет война. То есть вот какие-то, начиная с самого начала нашего общения, годы, я от времени это усиленно слышу, что будет война, будет кровь и так далее. Вот я у отца Наума однажды спросил: «Батюшка, ну как к этому относиться, когда мне говорят, что будет война?» А он говорит: «Так ты молись, чтобы не было. Ее не будет». Ой, меня это так обрадовало. И я в следующий раз, когда с ним встретился, с отцом Иоанном Аникием, и он начал говорить о том, что будет столкновение, будут, значит, я сижу, смотрю на него. Он так посмотрел на меня и говорит: «А ты все знаешь, давай кушать кашу». И вот мы сели с ним перед большим, значит, котлом каши, ну, кастрюля большая каши, холодная при этом, но у него не было времени покушать, и что-то, когда я с ним
вот так встречался, я всегда проходил без очереди. Он всегда говорил, иди сразу, не стой там. Один раз даже я встал там в стороночке как-то, а подходит помощник и говорит, батюшка сказал, Михаил там стоит, давай проходи. Ну, я прошел. Вот. И вот мы с ним сели за эту кашу, а там очередь. Там очередь. Он побыстреньку накидал несколько, как говорится, ложек в себя. И говорит, ну пойдем, надо принимать. Я иногда просто сидел у него, он оставлял меня. Ну посиди. И пока вот меняется один человек, другой, мы еще что-то перекинемся какими-то словами. Так вот, общественные предсказания какие у него в основном были? Что будет война, а когда ее не было? Сколько лет с 90-го года мы живем в мирном состоянии? И ну, оно же происходит, мы каждый год на грани вот этой Третьей мировой войны, которая вот-вот начнется и что-то произойдет. А уж локальные-то войны все время идут. Все время. Поэтому ничего удивительного в этом предсказании особенно нет. Тем более он делает эти все предсказания с тем, чтобы помолились, чтобы этого не было. Помолились, чтобы сами осознали, что не надо в это вмешиваться и не надо это приумножать. Иначе ты попадешь вот в те, кто в этой войне не просто соучастники, а кто начинает эту войну своей злобой. Все своей злобой мы соучаствуем, а то и начинаем войны. От маленького слова зависит, будет или не будет. Это раз. Еще какие предсказания? Да, вот о воде. Там же в ролике вспомнили, что он строит колодец, копает колодец с разговором о том, что вода будет уходить, реки будут мелеть. Ну и там добавлено, это правда добавлено от этой журналистки, что везде воды не будет, а здесь в Чихачево в этом колодце она будет. А еще послушники здесь строят огромный колодец. Колодец, так как батюшка говорит, что будет только здесь вода, вся Москва будет сюда съезжать. И что? А в чем он не прав? Вчера вот буквально смотрю передачу по культуре про воду. И посмотрите, что там говорят. Дождей. Но дождей не будет. Для широт, где и сейчас жарко, ученые из ООН пророчат наступление климатического коллапса. В ближайшие 4 десятка лет ураганы, зной и аномальные засухи. Удивительно, но меняется и схема выпадения осадков, что может нарушить на планете круговорот воды, от которого зависимы грунтовые источники, а 60% из них уже сегодня на исходе. По данным все той же ООН, почти половина населения Земли уже испытывает проблемы с водой. Целые сотни стран по этой причине грозит голод, болезни и обнищание населения из-за экономического кризиса, вызванного водным дефицитом. Мы должны понять простую вещь, что вода бесценна. И когда мы моем машину или что-то еще делаем, мы тоже должны думать о воде. О том, что ее может кому-то не хватить. И этот кто-то может быть наш ребенок. Когда чистой воды нет нигде, чтобы пить и готовить еду, просто кипятят воду грязную. Для мытья и стирки и вовсе не кипятят. Дизентерия, холера, брюшной тиф – неизбежные последствия такой жизни. В течение следующих 30 лет, по прогнозу, умрут около 50-70 миллионов людей по всему миру в связи с болезнями, связанными с водой. Причем не стоит полагать, что миграционные процессы, направленные пока строго с юга на север, означают то, что в той же Европе достаточно воды. Совсем нет. Удавка водного кризиса уже сжимается и вокруг внешне благополучной Европы. Европа – это не слишком водообеспеченный континент. Население Европы очень велико, как вы прекрасно понимаете. А великих рек в Европе почти нет. Так вот, Европа научилась жить экономно. Естественно, везде и когда можно, запуская лапу в чужие ресурсы. В Европе вода расходуется очень рационально, очень разумно.
Там нормы потребления воды в промышленности самые низкие в мире. Ну и чем это отличается от его предсказания? Тем, что говорит ученый, тем, что по каналу спокойно показывают, тем, что никому дела нет до того, что там показывают. А когда он говорит, люди начинают опять молиться, начинают или еще что-то. То, что нигде не будет, а здесь будет. Даже если она это и слышала, то те, кто знает батюшку, знает, как он может пошутить. Тем более, что с некоторыми людьми, которые к нему ездят, так и надо общаться на, можно так сказать, шутливом и сказочном, на детском языке. Потому что едут люди иногда вот такого детского развития и детского состояния ума. Поэтому я не вижу в этом никакого, так сказать, противоречия в том, что он такие предсказания высказывает. Ни православного, ни христианского, ни так далее и тому подобное. Если мы с вами посмотрим, сколько нам предсказывали все святые, и, ну, на самом деле это должен знать каждый священник. Ведь вот эта такая форма поведения, она заложена в священстве априори. Поскольку если ты хочешь быть духовным отцом там или духовным лидером, ты ведь вот этим всем должен владеть. Ты должен и о человеке знать что-то большее, чем он сам про себя знает. Поскольку, ну, как любой, ну, психиатр знает больше про психа, который к нему пришел. Врач знает про больного больше, чем больной, который к нему пришел. Точно так же духовник должен знать больше про того, кто к нему пришел. Уж если это тем более духовное чадо, он про него это должен знать. Это раз. Но и общественная жизнь, политику любому, она должна быть ясна в предсказаниях. Вы послушайте, что они говорят. Это же все форма предсказания, что будет это, будет это. Любой руководитель страны не может ничего делать, если он не думает и не предвидит, я бы так сказал, того, что может быть завтра, послезавтра и года вперед. Как мы планы утверждаем в Думе до 30-го, 50-го года и так далее. Думцы что, получается, предсказатели какие-то? Они знают, что будет сделано, и на это деньги выделяют. Да нет, это одна из форм логического мышления. Это одна из форм просто осознания человека в этой жизни и в общественной жизни тех истин, которые ведут к тем или другим каким-то действиям. Вот так. Поэтому я лично в его предсказаниях, да, иногда достаточно забавные вещи видел, когда он там наркоману говорил, что ты будешь родителем там 5 детей, а тут еле вот такой стоял, как 5 детей. Вот. Самое интересное, что после стал этот человек родителем 5 детей. Или еще что-то такое. Ну, иногда это, конечно, выглядит как и забавное. Нет, для человека, который это слышит, для него не забавно. Для него всегда это так, все по-серьезному и так далее. Для человека некомпетентного, не входящего в состав вот тех отношений, которые там вот так складываются, как у этой журналюги, у него это может вызывать недоумение, смех, там, непонимание. Ну, глупый человек, ну, а что тут сделаешь? Так что, дорогие мои, любая духовность связана с тем, что человек духовный должен быть умным, должен быть вперед глядящим, иначе зачем воспитывать, как он может кого-то воспитывать? Ну и немножечко обладающий теми духовными качествами, о которых нам Господь все и рассказывает. Он же во всем Евангелии показывает, чем человек может обладать. Как он видит на расстоянии Андрея, который сидел прежде под дубом, чем Господь его позвал под деревом, не знаю уж под каким. Так что вот так, мои хорошие, ничего особенного
я в этом не вижу. Больше того, это должно быть в каждом приходе и у каждого священника. Но не каждый вот на такой подвиг, как отец Ананикий пошел, готов пойти. И я думаю, поэтому-то так вот не все и получается. Все, здоровья всем, радости. Все спрашиваете, принимает ли он. Еще раз повторяю, что он-то принимает, вот так слышишь, что принимает, но человеку больше 80 лет. Сегодня он может принимать, завтра не может принимать. Поэтому приезжая туда, я вам, например, не могу гарантировать, что вас он в этот день примет. Вот, или в какой-то день. То есть все приезжают, можно так сказать, наугад. Наугад. Поэтому, когда вы меня спрашиваете, принимает ли он, я точно так же могу сказать, что я не знаю. Я не знаю. Вчера принимал, а сегодня я еще не знаю. Все, здоровья всем, радости. Аминь.